Всем привет! Вы на канале Не в сервисе. Занимаемся мы автомобилями Suzuki и SsangYong. Ой, Сергей, покажите у нас Дениса. Он как раз меняет маслосъемные колпачки на Suzuki Grand Vitara. А к нам приехал очередной SsangYong Kairon с 2-литровым дизельным мотором на замену натяжителя цепи на ГРМ и на частичную замену масла. А почему меняем натяжитель цепи ГРМ? Во-первых, потому что гремит. После запуска автомобиля происходит шум цепи. Это значит то, что натяжитель у нас не срабатывает. То бишь у нас гидромеханический натяжитель, он имеет плунжер, и в натяжитель подается масло, которое выдвигает, соответственно, сам натяжитель, который будет натягивать башмак, который давит уже на цепь. В данной ситуации сейчас нам машину заведут, мы послушаем, как это работает. Сейчас машина прогрета, возможно, не так долго это будет. Заводим автомобиль. Вот он звук. И сейчас он пропадет совсем. Нет, но все равно остается не такой сильный. Ну, так как машина прогрета, мы сейчас не можем услышать его полноценно, прям как на холодную. Но если машина постоит минут 20, то мы это прекрасно услышим. Сейчас мы начнем разбирать. Сначала сделаем диагностику, потом начнем разбирать здесь пластик и покажем, где находится натяжитель и как лучше его менять. Итак, мы немножко подготовили уже наше поле деятельности. Что нам потребовалось? Нам потребовалось снять верхнюю декоративную крышку с мотора, в пустной патрубок с фильтра на турбину, а также нам надо отстегнуть, вот с этой стороны надо показать, нам надо отстегнуть трубку от EGR на коллектор, вот эту вот трубку, потому что сам натяжитель находится, вот телефон обратно туда, вот здесь. Сейчас я его подсвечу. Вот болт, это натяжитель цепи. Соответственно, для того, чтобы нам добраться, нам надо это все разобрать. А с какими проблемами можно столкнуться? Первая проблема. Что на Евро 4, что на Евро 3, потому что вот эти вот охладители, они разные. На Евро 4 он электрический привод имеет, на Евро 3 он имеет привод за счет пневматики, да, то есть вакуума. Значит, болтики там на 10 маленькие, они любят ломаться. Либо слизываться, не откручиваться. Это вечная проблема. Что мы имеем? У меня есть вот наглядно уже натяжитель. Я пока еще тот не открутил. Вот наш оригинальный натяжитель. Если что, здесь должна быть вот такая надпись. В основном, если этой надписи нет, то это подделка. Что с ними обычно происходит? Если вам видно, а вам видно, должно быть. Здесь есть вот такая вот выработка. Почему так происходит? Во-первых, разность металлов, латунь и сталь. Это не есть хорошо, они вот постоянно начинают задираться. Это, во-первых. Во-вторых, это не своевременная замена масла. То бишь натяжители от этого тоже умирают. Как только вы услышали, что при запуске автомобиля у вас грохотание двигателя, потом оно резко перестало, это натяжитель цепи. Обязательно, если там больше секунды, 2 секунд гремит, надо его менять. И как можно быстрее. Потому что приводит это к тому, что обламывает башмак на цепи и разбивает лобовину двигателя. Вот. А на данном автомобиле пробег под 90 тысяч километров. Натяжитель вот уже, к сожалению, приехал. Что мы будем вместо него ставить? Есть определенное решение. Точно такой же практически натяжитель, только он имеет особенность немножко, короче,
резьба, но не страшно. Значит, в остальном он такой же. То есть также подача масла, также подача масла. И здесь то же самое. То бишь все идентично. В чем его плюсы? Во-первых, у него немного длиннее шток. Совсем чуть-чуть. Во-вторых, он имеет немножко больше усилия на пружине, которая стоит внутри. В-третьих, он из более-менее однородных металлов. То есть они ходят реально достаточно долго. В чем еще смысл? Значит, вот здесь отверстие подачи масла, вот это вот, оно больше, чем на оригинальном натяжителе. Также и здесь отверстие, оно больше. Поэтому здесь масло проходит лучше. Будем так говорить, проходит, чтобы прям понятным языком было. Соответственно, и ходят лучше, и дольше. От чего? В основном это ВАК-групп. То бишь, гольфы дизельные, у них такие же натяжители стояли. Их можно, в принципе, брать. Но, опять же, есть особенности, которые при замене нужно учитывать. В частности, желательно всегда выставлять верхнюю мертвую точку на моторе. Кто-то делает, кто-то не делает, на свой страх и риск. Верхняя мертвая точка выставляется по меткам. Метки мы, к сожалению, я вам телефоном не передам. Там стоит метка на коленвалу, там такая игла на блоке отлита. И на шкиве коленвала есть отметки от 0 до 3, если память не изменяет, градусов. Значит, надо выставлять на 0. И вот здесь вот на распредвалу мы сможем увидеть метку. Вот здесь вот, сюда чуть-чуть. Вот здесь мы сможем увидеть метку на распредвалу, к сожалению. Сейчас попробую подсветить. Вот здесь мы сможем вот увидеть метку на распредвалу. Там просто риска. Ее отчетливо видно. Они должны сойтись. Это верхняя мертвая точка. Соответственно, будем так говорить, бытует такое мнение, что в данной позиции у нас цепь натягивается отсюда и пошла вот так по кругу. Вот в верхней мертвой точке, вот в этом месте нет провиса цепи. Бытует такое мнение. Но кто-то так делает, кто-то нет. Лучше так делать, дабы избежать нехороших ситуаций или плачевных. Вот. Все, сейчас мы выкручиваем старый натяжитель, вставляем этот. Простите, забыл. Желательно всегда их прокачивать. Что мы для этого делаем? Мы берем емкость, наливаем туда масло, моторное, соответственно. Так, чтобы у нас натяжитель полностью туда погрузился вот этим отверстием заливным. То есть он у нас туда опустился. Я обычно беру головку. Одеваю головку, помыть обязательно предварительно. И максимально от начала до конца мы его вот так вот проходим. Я его привык и руками качать. Мы его максимально прокачиваем, чтобы он у нас вобрал в себя масло. Мы почувствуем, что он стал жестче. Ваговские не всегда прокачиваются за счет как раз вот этих вот больших отверстий. Но перед тем, как установить, желательно все-таки попробовать. Все, вот он стал жестче, соответственно, мы его можем устанавливать. Если вы ставите оригинальный, он вообще при прокачке становится каменный. То есть вы его продавить вообще не можете, и вот отсюда начинает выдавливать масло. Вот отсюда. Обычно начинает уже давить масло, когда вы через там уже немыслимые усилия начинаете к нему прикладывать. Все, соответственно, мы его прокачали. Для чего это делается? Для того, чтобы у нас натяжитель сразу был в рабочем положении. То бишь уже имел свой преднатяг. Потому что если мы вкручиваем пустой натяжитель, пока масляный насос поднимет масло по каналам до натяжителя цепи,
цепь у нас будет вот таким вот образом гулять, как ей вздумается. Поэтому, чтобы не было, опять же, плохих каких-то некорректных ситуаций, лучше прокачать. Даже если вот вы чувствуете, что вот вы качаете, ваговский особенно, вы можете качать его до посинения, он не станет тугим, но он все равно в себя немножко масла наберет. Поэтому, соответственно, прокачали, хотя бы там 10-15 раз качнули, все, поставили, все хорошо. Это ваша подстраховка, если вдруг захотите менять сами. Но лучше не надо. Все, снимаем. Ну что, собрали мы автомобиль. Собственно, с чем мы столкнулись? С тем, о чем я и говорил, что сломался нижний болт на осушителе, на охладителе, который идет от EGR к выпускному коллектору. Соответственно, для вас это было сейчас несколько секунд, а для нас это было 2 часа усталости. В итоге натяжитель поменяли. Мне лично нравится, как работает. Сейчас вы тоже послушаете. Значит, заодно сделали частичную замену масла и сделали небольшую диагностику. Собственно говоря, все. Сейчас мы запустим автомобиль. И как мы слышим, у нас мотор сразу начал работать без звука какого-либо цепи. То есть у нас натяжитель сразу его уже держит. Ну, собственно говоря, все. Мы клиента сейчас отпускаем. Меня зовут Андрей, мы на канале Не в сервисе. Все контакты будут в описании. Находимся мы в городе Балашиха. Всем удачи, всем пока.